только ты начинаешь играть в такой компромисс с самим собой, со своими истинными желаниями, ты от них отходишь, ты предаешь свою природу. А твоя природа — это получать все самое лучшее в этой жизни. Лучших женщин, лучшие машины, лучший круг общения, самых надежных друзей и так далее, и так далее. Почему? Потому что в тебе этот ресурс есть. Это твоя мужская природа, которая требует именно такой реализации. На меньшее не соглашайся. Это первое, что ты должен понять. То есть такая установка, что ты лучший, ты самый сильный, и реализуй эту силу в условиях своей свободы. Через эту реализацию ты будешь действительно ощущать себя таковым. Человеком, который достоин самого лучшего, в том числе самых лучших женщин.